С самого детства, как только пришла культура боевых искусств, боевики, это Вандам, Дольф Лунер, там, Брюс Ли и все. как только появились первые видеосалоны, как только появились первые фильмы о единоборствах, я сразу же заболел этим. И понятно, что так и началось. Мне было 12 лет, 12 лет, сразу это были какие-то вырезки, журналы, фильмы, ну, мы имитировали все. Конечно, больше всего это Ван Дамм. От манеры поведения, до приемов, до походки. И все. Потом Дольф Лунгрен. Этот фильм Разборка в маленьком Токио. Это ужас, когда я увидел, что у него на рукаве Канджики Кусенкай. Мне срочно надо была такая куртка. Даже если травмированные по-любому еду по-любому еду мне кажется я в зале даже быстрее восстанавливаюсь Любой спортзал с раздевалки начинается. У нас раздевалка специфическая. Вся история. Вся история. Клуба здесь на плакатах. Начиная с Киокушин, Караты, Хортинг, ММА. Вот мы проводим Азов Кап в Кирилловке Хортинг. Да. Вот Араши Караты. Вот мне вручили диплом как лучшему тренеру на чемпионате Европы. Зал надо привести в рабочее состояние. Тепло, светло. Вот мне подарили этот плакат, когда мне было 15 лет. Я его поставил в рамку и спрятал на память. Это японский мастер Масута Цояма. Вот он у меня с 15 лет. Вот для меня вот такие вещи важны. Мне было 12 лет. Сразу это были какие-то вырезки, журналы, фильмы. И потом, уже в 14 лет, я встречаю своего первого тренера, который точно так же, как и я, только там в городе. Какие-то азы начал понимать карате. И я тут уже в Кирилловке встречаю его, чисто случайно, абсолютно. И начинаю заниматься более-менее. У меня появился источник информации какой-то. Армия, в армии единомышленники, кто чем занимался, начали обмениваться информацией. То с боксерами, то с кикбоксерами, то с каратистами, со всеми. Тогда никто никого не делил на школы и на стили и направления. То есть все качались, все занимались какими-то страшными единоборствами, с набором приемов, копировали звезд. Уже ближе туда наверное к 98 7 вот так уже как-то это начало стабилизироваться но первые тренировочные свои дневники я начал вести еще в армии храню их по сегодняшний день это где-то 86-87 год вот видите это же перепечатанные фотографии из книг по единоборствам перепечатанные даже с переводом с переводом английским и вот ну что мы могли по фотографиям тогда понимать? Но тем не менее, тем не менее, как-то сопоставляли, видите? Что-то что учились. Я в таком же виде я оставил ее. Вот. Наклеенные фотографии просто, сплетенные вот так. Дзюдо, джиу-джитсу, карате. Тут прошло мое детство, тут прошли мои все основные тренировки. Вот это мой родной санаторский пляж. Вот тут прошло мое детство. Конечно, тут сейчас многое поменялось. Все не так выглядит, как раньше. Но вот здесь это, это мое детство. Вот этот пляж я считаю для себя родным. Пока в меня поверили родители, пока в меня поверили мои друзья пока у меня появились первые ученики, это все для людей выглядело как сумасшествие какое-то. Мальчик, который сошел с ума. Вы представляете, глухое село, без интернета, без цветных телевизоров. Я донашиваю вещи старших друзей. И откуда в этой голове появляется желание какого-то там японского караты. Ну вы представляете, как ко мне относились люди вокруг. Они реально думали, что я, ну, наверное, я выглядел как минимум смешным. Сейчас соберем детей на тренировку. В Кирилловке карантин, зал закрытый, нельзя. Я собираю кирилловских детей, еду в Акимовку и делаю общую тренировку. С Акимовскими и Кирилловскими детьми. Ну а как? Другого варианта нет. Вот а родители, родители привозят детей. Сейчас соберем всех. Ань, садись с этой стороны. Садись, поехали за Олегом. Забери сумки, потому что у меня ребро болит. Забери быть бой сумку, там амунишка. И резину кинь, он там выходит. сюда. Это пояса, это ранее смотрите, сейчас сделаем разминку, потом скоро раз на силовую. Посмотрим, друзья, посмотрим, что получится у нас на налогу, да? Начинал с киокушин карате, потом боевое карате. Сейчас у нас в зале три дисциплины. Это боевое карате. Мы сейчас в федерации всестилевого карате. Это хортинг. Хортинг и ММА. Вот три, это три основных направления, в которых мы принимаем сейчас участие. Никогда не останавливался на одном каком-то направлении. Никогда. Это не всегда, конечно, нравится федерациям, в которых мы находимся. Но у меня с руководством федераций, в которых я нахожусь, теплые отношения, дружеские, мне задавали несколько раз вопросы. Я говорю, я, если вы хотите видеть меня полноценным, хорошим тренером, я должен обязательно анализировать. Я обязательно должен контактировать с людьми, которые идут параллельным путем в единоборствах. Если я зациклюсь на одном каком-то стиле, я перестану прогрессировать. Я перестану прогрессировать. Откуда ученики начнут тогда расти? Как-то было в Николаеве. В Николаеве на турнире дерется мой ученик, побеждает в бою, нокаутом побеждает. И родители мальчика, который проиграл, начинают. Ну, как-то так возмущенно предъявлять претензии тренеру, который проиграл. А тренер поворачивает голову вот так вот на трибуны к своим родителям и говорит, а что я сделаю, это же Галыгин. Яна, это не трастер, это приседание. Турник. Почему я занимаюсь? Мне это нравится, просто мне нравится, я не заставляю себя. Я никогда не заставляю себя не тренироваться сам, не заставляю себя тренировать, ну, вести тренировки. В обычной жизни я очень сложный человек. Мне, если не хочется идти на тренировку, я просто не иду. Я просто не иду. Завтра я сделаю в два раза больше. Я просто не иду. Это мне везет, что мои родители и мои ученики меня понимают. Зато я буду потом, завтра, послезавтра, два раза в день, три раза в день в воскресенье. Но если сегодня я не хочу, я себя не заставляю. Пятое. Шестое. Швом. Ой, ну это ты, трастер. Сколько у вас человек в руки? Ну переверни. Что ты это? Я лично не знаю, почему они ко мне идут. Лично я не знаю. Иногда меня даже удивляет. Я же совсем не простой тренер. Я же и кричу. Эмоциональная составляющая на тренировках, тут такой накал. Я смотрю на категорию родителей, которые ко мне приводят. Они сами все самодостаточные люди. У меня нету каких-то неполноценных семей или проблемных семей. Нельзя сказать, что родители ошибаются или приводят, я их там обманул или как. То есть они все меня знают, большинство из них знают меня с детства. Кто-то из них мои соседи, кто-то родственники, кто-то друзья, одноклассники. Вот почему они ко мне их ведут, я не знаю. Да? Да. Оля, не Двигайся, не вот первый чемпион Украины у меня получился. Все. Санкович Артем из гаража. За два часа до тренировки я отправляю своих учеников. Они включают какие-то обогреватели, 2-3 градуса. Если набегает, плюс зимой. Мы в шапочках. В шапочках. Железная дверь, одеялом завешена. И вот в таких условиях родился первый чемпион Украины. В Николаеве по киокушин карате Артем Санкович. Сейчас фитнес-тренер в Мелитополе. Как только я попал в официальное, в официальное карате, 90% моего времени стало занимать карате. Я отказался практически от всего. Ну, понятно, надо было с чего-то жить, я занимался каким-то бизнесом, но это все очень было коряво, честно. Вот если по-честному, бизнесмен с меня не получился. Я дома, я выезжаю, но я всегда возвращаюсь. Где родился, там и пригодился, получается. Ну, вы представляете, парень с села за два двора от фермы, ни с какими не данными абсолютно, в очках до четвертого класса. Хожу постоянно с собой ношу фотографии каких-то китайских мастеров. Смешной, смеялись, конечно для некоторой категории людей я до сих пор смешной. Я до сих пор смешной. Мне 46 лет, а я вот с детьми. У меня нету ни бизнеса, например. В нынешнем понимании успешности я совсем не успешный. У меня нету дорогих, хороших машин. Нету там, например, дома. Но это их мнение. А зато у меня есть четыре чемпиона мира.